Вот это Воскресенка, переезд через какую-то речку, не знаю, это вот дорога в Новопобежевск. Вот здесь ремонт идет моста уже начиная с весны. Тут образуется гигантская пробка машин. Как видно, да, на мосту вообще никого нет из работников. Время 9 часов. Вы что, товарищи строители, будете до следующего года ремонтировать этот мост?